Всем привет, дорогие друзья, с вами Гаяне, ну и мы снова с вами встречаемся на уроках по изучению французского языка и на разборе интервью. Сегодняшним нашим гостем будет певица Анжель, знаменита своими хитами, такими как «Tout oublié» или «Balance ton quoi», ну и много других у нее есть знаменитых песен, не только во Франции, но, я думаю, и по Европе она популярна. На самом деле это бельгийская певица, но поет она именно на французском языке. Сразу же скажу заранее, говорит она не самым простым языком, и, скорее всего, ее речь будет непонятна тем, кто находится на начальном этапе изучения французского, и, может быть, даже уровню А2, и даже ближе к Б1 будет сложно разобрать, что она говорит, именно разобрать, да? Потому что она очень бегло говорит. И относится она, как вы понимаете, к молодому поколению франкофонов. Это значит, что она не будет говорить высокопарные фразы, сложные фразы на классическом французском. Она будет вот именно говорить на современном, более молодежном французском языке. Поэтому вот это тоже будет интересный момент для тех, кто хочет понимать живую речь современной молодежи, скажем так. Не переживайте, если с первого раза будет понять сложно, потом, проработав каждую фразу, я думаю, что под конец вы услышите намного лучше, как всегда, в общем, соседи, вы услышите намного лучше все, что она говорит. Давайте по старинке прослушаем полностью отрывок, который мы будем разбирать потом детально, и потом уже перейдем на разбор, ну, что вполне логично. Я выбрала видео, где она говорит о 4 вопросах, которые ее больше всего раздражают. И вот 4-й вопрос как раз-таки касался Бельгии и акцента бельгийского. Итак, давайте прослушаем вопрос и ответ. Ouais, est-ce que tu peux nous dire une phrase avec des frites et l'accent belge? Bah non, enfin je sais pas, on fait pas ça avec les Marseillais ou... C'est bizarre de demander ça, et puis forcer une blague, c'est toujours un peu nul. Et après, j'avoue que moi, je me la raconte à mort avec la Belgique, et on a un côté à montrer qu'on est fier d'être belge et tout. Je crois que c'est un peu parce que la Belgique est un petit pays qui n'a pas toujours été aussi bien considéré que depuis ces dernières années. On s'en est beaucoup moqué, nous-mêmes aussi, on aime bien se moquer de nous-mêmes. Mais du coup, moi en tout cas, j'ai toujours un petit pincement quand on me demande de faire l'accent belge, parce que j'ai pas envie de me foutre de la gueule de mon propre pays, et que je trouve ça un peu bizarre. C'est chouette de se moquer des accents avec les amis, entre nous. Que moi, en tant qu'artiste qui vient de Belgique, je commence à me moquer de l'accent des Belges. Je trouve qu'il y a un côté un peu déplacé parce que ça devient condescendant en fait. Et moi, j'ai juste pas du tout envie d'être condescendante. Итак, давайте начнем разбор, и вот сам вопрос, который она озвучивает и который ее раздражает. Est-ce que tu peux nous dire une phrase avec des frites et l'accent belge? Est-ce que tu peux nous dire une phrase avec des frites et l'accent belge? Ты можешь нам сказать фразу с картошкой фри и бельгийским акцентом? Сейчас тут нужно пояснить маленький момент. Это как, скажем так, прикол среди французов, да, ходит, когда они смеются над бельгийцами, да, а бельгийцы почему-то это вот l'objet de moquerie, как это, объект насмешек, так же, как иногда вот у нас там над чукчами смеются, не знаю, кстати, не знаю почему. Ну и символом Бельгии считается картошка фри, и приколы по поводу того, вот как, что там очень популярная и вкусная картошка фри, и поэтому как бы вопрос звучит так, да, можешь ли ты симитировать акцент бельгийский, потому что над акцентом тоже смеются бельгийским почему-то, и сказать что-то с картошкой фри связанное, да. Tu peux nous dire une phrase avec des frites et l'accent belge? Можешь нам сказать фразу с картошкой фри и бельгийским акцентом? Tu peux nous dire une phrase avec des frites et l'accent belge? Bah non, enfin je sais pas, on fait pas ça avec les Marseillais ou... Bah non, je sais pas, on fait pas ça avec les Marseillais. Ну и она отвечает, ну нет, не знаю, ну так же не делают, например, с жителями Марселя. Je sais pas. Ну то есть как вы догадываетесь, je sais pas это je ne sais pas, которая становится je sais pas, а в разговорном потом приобретает форму je sais pas.
Je sais pas, on fait pas comme ça avec les Marseillais. Не знают, ну, с жителями Марселя также не поступают, ну, не говорят им такое. Les Marseillais – это жители Марселя. Bah non, enfin je sais pas, on fait pas ça avec les Marseillais ou... Je sais pas, c'est bizarre de demander ça et puis... Je sais pas, c'est bizarre de demander ça et puis... Не знаю, странно такое спрашивать. Ну и потом, oui, je sais pas, c'est bizarre de demander ça et puis... Puis forcer une blague, c'est toujours un peu nul. Puis forcer une blague, c'est toujours un peu nul. Вот это выражение «forcer une blague», «выдавливать шутку». Да? «Forcer» – это вообще глагол «заставлять». Il force tout le monde, он заставляет всех. Да? Но forcer une blague – это выдавливать шутку. Donc forcer une blague, c'est toujours un peu nul. Это всегда как-то тупо, мы говорим по-русски. Да? Вот это nul, тут можно перевести как тупо, или это полный бред, c'est n'importe quoi, c'est nul. Oui, forcer une blague, c'est toujours un peu nul. Puis forcer une blague, c'est toujours un peu nul. Et après, j'avoue que moi, je me la raconte à mort avec la Belgique. Вот это вот интересное выражение, кстати, вы видите, тут субтитры есть. Она говорит, après, j'avoue que moi, je me la raconte à mort avec la Belgique. И потом я признаю, что je me la raconte à mort, если дословно, я себе ее рассказываю до смерти. И это очень странно. На самом деле это выражение se la raconter, в инфинитиве выглядит оно именно так, se la raconter, означает приблизительно то же, что и se la péter. И если вы внимательно следите за моими уроками, разборами интервью, а я надеюсь, что вы за ними следите, мы не так давно рассматривали интервью Стромае, земляка нашей певицы Анжель, тоже бельгийца, и там он говорил «je me la pète», что означало «я выпендриваюсь». И, ну, то есть, ну, зазвездился, скажем так. Ну и выражение «se la raconter» — это, в принципе, синоним. Это тоже, ну, гордиться просто до смерти. Бить себя в грудь, да, мы тоже говорим, вот нечто такое. Хвастаюсь, преисполнен гордостью, да. И она говорит «j'avoue que moi, je me la raconte à mort avec la Belgique». Я признаюсь, что я просто преисполнена гордости с Бельгией связанной, да, я очень горда, да не могу. Я ужас как горда и всегда хвалюсь тем, что я из Бельгии. Je me la raconte à mort, да, до смерти, avec la Belgique. Et après, j'avoue que moi, je me la raconte à mort avec la Belgique et on a un côté à montrer qu'on est fier d'être belge et tout, je crois que Et on a un côté à montrer qu'on est fier d'être belge. И в нас есть такая сторона показывать, что мы горды тем, что мы бельгийцы. Et on a un côté à montrer, и у нас есть вот эта часть в нас показать то, что à montrer qu'on est fier d'être belge, что мы горды тем, что мы бельгийцы. Après, j'avoue que moi, je me la raconte à mort avec la Belgique et on a un côté à montrer qu'on est fier d'être belge et tout. Je crois que c'est un peu parce que la Belgique est un petit pays. Je crois que c'est un peu parce que la Belgique c'est un petit pays. Я думаю, что это немного потому, что Бельгия маленькая страна. Je crois que c'est un peu parce que la Belgique c'est un petit pays. C'est un peu parce que la Belgique est un petit pays qui n'a pas toujours été aussi bien considéré que depuis ces dernières années. Belgique est un petit pays qui n'a pas toujours été bien considéré que depuis ces dernières années. Что это маленькая страна, которая, ну, не всегда принималась хорошо во внимание, скажем так, ну, разве что вот в последние года. Donc, le pays qui n'a pas toujours été bien considéré. Вообще, considérer – это брать во внимание, рассматривать. Да? Страна, которая не особо хорошо рассматривалась, если дословно, да, но мы, наверное, скажем, не сильно была в почете, да,
que depuis ces dernières années. Ну, разве что только лишь вот эти вот несколько лет последних. Voilà. Un petit pays qui n'a pas toujours été aussi bien considéré que depuis ces dernières années. On s'en est beaucoup moqué. Nous. On s'en est beaucoup moqué. Над ней много смеялись, прикалывались, oui. On s'en est beaucoup moqué. N'a pas toujours été aussi bien considéré que depuis ces dernières années. On s'en est beaucoup moqué. Nous-mêmes aussi, on aime bien se moquer de nous-mêmes. Nous-mêmes aussi, on aime bien se moquer de nous-mêmes. Мы тоже, мы любим над собой смеяться. Mais du coup, moi en tout cas, j'ai toujours un petit pincement quand on me demande de faire l'accent belge parce que... Mais du coup, но в общем, давайте еще раз прослушаем, она очень быстро говорит. Mais du coup, moi en tout cas, j'ai toujours un petit pincement quand on me demande de faire l'accent belge parce que... Mais du coup, j'ai vraiment, en tout cas, j'ai toujours un petit pincement quand on me demande de faire l'accent belge. Но, в общем, если честно, в любом случае, вот она перебирает слова, да, j'ai toujours un petit pincement, но у меня всегда что-то сжимается. Pincement, да, penser это как бы щипать, да, во мне что-то щемится. J'ai toujours un petit pincement quand on me demande de faire l'accent belge, когда меня просят симитировать бельгийский акцент. Parce que j'ai pas envie de me foutre de la gueule de mon propre pays. Parce que j'ai pas envie de me foutre de la gueule de mon propre pays. Потому что я не имею желания, je n'ai pas envie, avoir envie de faire quelque chose, да, это хотеть, иметь желание что-то сделать. Она говорит, je n'ai pas envie de me foutre de la gueule de mon propre pays. Издеваться над моей страной. Se foutre de la gueule de quelque chose или de quelqu'un, вот наше выражение, разговорное выражение, не самого высокого стиля, но это употребляют в речи, что означает издеваться, смеяться над моей собственной страной. Она говорит, я не имею желания издеваться над своей страной. J'ai un petit pincement quand on me demande de faire l'accent belge parce que j'ai pas envie de me foutre de la gueule de mon propre pays et que je trouve ça un peu bizarre. Et que je trouve ça un peu bizarre. И я нахожу это немного странным, да, вот эту просьбу сымитировать акцент бельгийский, oui. Et que je trouve ça un peu bizarre. C'est chouette de se moquer des accents avec les amis, entre nous. C'est chouette de se moquer des accents avec les amis, entre nous. C'est chouette de. Это выражение означает это классно что-то делать, да. Как же классно se moquer des accents avec les amis, прикалываться над акцентами с друзьями. C'est chouette de se moquer des accents. Вот выражение c'est chouette, кстати, я слышала, что в Бельгии как раз таки употребляют чаще, чем во Франции, хотя во Франции я тоже его слышала. Может быть, от бельгийцев? Даже не знаю. Но, в общем, думаю, употребляется. Напишите мне, люди, которые живут во Франции, из зрителей моих, как часто вы слышите во Франции c'est chouette. Классно, прикольно. De se moquer des accents avec les amis, entre nous. Классно прикалываться над акцентами, когда мы в компании друзей. Que moi, en tant qu'artiste qui vient de Belgique, je commence à me moquer de l'accent des Belges. Je trouve qu'il y a un côté un peu déplacé parce que... Тут очень сложно, давайте еще раз. C'est chouette de se moquer des accents avec les amis, entre nous. Que moi, en tant qu'artiste qui vient de Belgique, je commence à me moquer de l'accent des Belges. Je trouve qu'il y a un côté un peu déplacé. Que moi, en tant qu'артист, а вот чтобы я, en tant qu'артист, в качестве артистки, певицы, да, вот выражение en tant que – это синоним слова comme, как, в качестве, да. Que moi, comme artiste или en tant qu'artiste, чтобы я как артистка, qui vient de Belgique, которая из Бельгии, je commence à me moquer de l'accent des Belges, чтобы я начала прикалываться над акцентом бельгийцев, да, опять же, se moquer de, прикалываться, издеваться над кем-то, да, que je commence à me moquer de l'accent des Belges, je trouve qu'il y a un côté un peu déplacé. Я чувствую, я нахожу, что в этом есть какой-то момент неуместности. Вот, être déplacé – это быть неуместным.
Я un côté, есть некая сторона, déplacée, неуместная, если дословно, да? Ну, то есть мы по-русски скажем, это как-то неуместно звучит. И продолжение ее фразы. Parce que ça devient condescendant, en fait. Parce que ça devient condescendant, en fait. Потому что это становится высокомерным, en fait, в общем, да? Ça devient condescendant. Слово condescendant, как прилагательное, это благосклонность, но вот такая напыщенность даже, вот в этом значении. Высокомерность, напыщенность, да? Ça devient condescendant. Это немного высокомерно, напыщенно выглядит. Et moi, j'ai juste pas du tout envie d'être condescendante et moi, juste, j'ai pas envie d'être condescendante. А я просто не имею желания быть высокомерной, напыщенно выглядеть, да, вот как-то так. J'ai pas envie d'être condescendante. Да, она уже тут согласовала прилагательное condescendante в женском роде, да, не хочу быть вот такой вот высокомерно выглядеть в этой ситуации. Вот такой маленький отрывок, где певица Анжель говорит о наболевшем, о вопросах, которые ей очень надоели. И вот как раз-таки среди этих вопросов вопрос о бельгийском акценте. Да, неоднократно слышали вы, наверное, о том, что французы прикалываются над жителями севера Франции, над Шти, это Нord-Pas-de-Calais регион, да. Ну и также ходят приколы про бельгийский акцент. Хотя, если честно, я глухая, я особо не слышу, вот когда она говорит, я не слышу никакого акцента. Когда Стромае говорит, я тоже не слышу никакого особенного акцента. Хотя вы мне в комментариях писали, даже спрашивали, слышу ли я акцент. Кто-то из вас его слышит, а я не слышу все равно в упор. В любом случае, да, я думаю, у бельгийцев есть какой-то свой акцент легкий, но я на самом деле была в Бельгии. И вот люди, с которыми я общалась, я не заметила у них какого-то особо явного акцента. В общем, говорю, я, наверное, просто глухая. Напишите мне, пожалуйста, в комментариях, люди, кто живет в Бельгии, кто был в Бельгии, слышите ли вы этот акцент, действительно ли он какой-то такой, ну, прямо ça crève les yeux et les oreilles, что прямо так бросается в глаза и в уши. Ну, давайте напоследок полностью прослушаем еще раз речь Анжель. Est-ce que tu peux nous dire une phrase avec des frites et l'accent belge? Bah non, enfin je sais pas, on fait pas ça avec les Marseillais ou je sais pas, c'est bizarre de demander ça et puis forcer une blague c'est toujours un peu nul et après j'avoue que moi je me la raconte à mort avec la Belgique et on a un côté à montrer qu'on est fier d'être belge et tout, je crois que c'est un peu parce que la Belgique est un petit pays qui n'a pas toujours été aussi bien considéré que depuis ces dernières années. On s'en est beaucoup moqué, nous-mêmes aussi, on aime bien se moquer de nous-mêmes. Mais du coup, moi en tout cas, j'ai toujours un petit pincement quand on me demande de faire l'accent belge parce que j'ai pas envie de me foutre de la gueule de mon propre pays et que je trouve ça un peu bizarre. C'est chouette de se moquer des accents avec les amis, entre nous. Que moi, en tant qu'artiste qui vient de Belgique, je commence à me moquer de l'accent des Belges. Je trouve qu'il y a un côté un peu déplacé parce que ça devient condescendant en fait. Et moi, j'ai juste pas du tout envie d'être condescendante. Дорогие спонсоры канала, вы, как и раньше, найдете полный текст ответа Анжель в отдельном документе в нашем сообществе закрытом с выделенной лексикой, чтобы вы уже наверняка могли еще раз прослушать и перечитать все вместе. Благодарю всех зрителей за внимание, большое всем спасибо. Не прощаюсь надолго, увидимся, как и раньше, на видеоуроках, ну и на разборах интервью. Если есть какой-то персонаж среди знаменитых французов, речь кого вы бы хотели разобрать в интервью, пишите об этом в комментариях. Я обращаю внимание на комментарии, особенно на те, которые получают много лайков. Так что вот пишите и лайкайте заодно. На этом все, до новых встреч, merci beaucoup et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.